Жіночий маніфест заради миру. Жінки-лідери, депутатки місцевих рад та учасниці національної платформи «Жінки за мир» ухвалили документ, яким закликали українок до об'єднання. Активістки впевнені, роль жінок у політиці сильно недооцінюють, хоча це може значно пришвидшити і економічний розвиток, і досягнення миру. Ініціативу підтримали і політичні лідери-чоловіки. Женщины максимально мобилизовались и оказывали первую помощь с масками, с антисептиками, с продуктовыми наборами и продолжают это постоянно делать. И поэтому, когда женщины объединяются, когда они видят общую цель, когда уже годами деятельности нашей национальной платформы они доказали и свое единство, и то, что женщины не боятся говорить правду, наша сегодня задача – это мобилизовать все наши возможности, всю нашу вертикаль для того, чтобы вернуть страну к социальной и гуманитарной повестке дня.